Сказка о попе и его работнике Балде. Александр Сергеевич Пушкин. Жил-был поп, толоконный лоб. Пошел поп по базару посмотреть кое-какого товара. Навстречу ему балда, идет, сам не зная куда. Что, батька, так рано поднялся? Чего ты взыскался? Поп ему в ответ: нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где найти мне такого служителя не слишком дорогого? Балда говорит: буду служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за 3 щелчка тебе пол. Есть же мне давай вареную полбу. Призадумался поп, стал себе почесывать лоб. Щелк к щелку и трось. Да понадеялся он на русский авось. Поп говорит балде: ладно, не будет нам обеим накладно. Поживи-ка на моем подворье, окажи свое усердие и проворье. Живет балда в поповом доме, спит себе на соломе, ест за 4, работает за 7. Досветла все у него пляшет, лошадь запряжет, полосу спашет, печь затопит, все заготовит, закупит, яичко испечет, да сами облупит. Попадья балдой не нахвалится, попов на балде лишь и печалится. Попенок зовет его тятей. Кашу заварит, нянчится с дитятей. Только поп один балду не любит, никогда его не приголубит, а расплате думает частенько. Время идет, и срок уже близенько. Поп не ест, не пьет, ночи не спит, лоб у него заранее трещит. Вот он попадье признается: так и так, что делать остается? Ум у бабы догадлив, на всякие хитрости повадлив. Попадья говорит: знаю средства, как удалить от нас такое бедство. Закажи балде службу, чтобы стало ему не вмочь, а требуй, чтобы он все исполнил точь в точь. Тем ты и лоб от расправы избавишь, и балду расплаты отправишь. Стало на сердце попа веселее, начал он глядеть на балду посмелее. Вот он кричит: пойди-ка сюда, верный мой работник, балда. Слушай, платить обязались черти, мне оброк, по самой моей смерти. Лучше б не надо было дохода, да есть на них недоемки за 3 года. Как наешься ты своей полбы, собей-ка черти оброк мне полный. Балда с попом понапрасну не споря, пошел, сел у берега моря. Там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вот из моря вылез старый бес: зачем ты, балда, к нам залез? Да вот, веревкой хочу море морщить, да вас, проклятое племя, корчить. Беса старого взяла тут унылость. Скажи, за что такая немилость? Как за что? Вы не платите оброка, не помните положенного срока. Вот уж будет нам потеха, вам, собакам, великая помеха. Балдушка, погоди ты морщить море, оброк сполна ты получишь вскоре. Погоди, вышлю тебе внука. Балда мыслит: этого провести не штука. Вынырнул подосланный бесенок, замяукал он, как голодный котенок. Здравствуй, балда, мужичок, какой тебе нужен оброк? Об оброке век мы не слыхали, не было чертям такой печали. Но так и быть, уговору, с общего нашего приговора, чтобы впредь не было никому горя. Кто скорее из нас обежит около моря, тот и бери себе полный оброк. Между тем там приготовят мешок. Засмеялся балда лукаво: что ты выдумал, право? Где тягаться со мною, самим балдою? Экого послали супостата. Подожди-ка моего меньшего брата. Пошел балда в ближний лесок, поймал 2 зайков, да в мешок. К морю опять он приходит, у моря бесенка находит. Держит балда за уши одного зайку.
попляши-ка ты под нашу балалайку. Ты, бесенок, еще молоденек, со мной тягаться слабенек. Это было времени трата. Обгони-ка сперва моего брата. Раз, два, три, догоняй-ка. Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок до дома. Вот море, кругом обежавши, высунул язык, мордку поднявши. Прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешенек, лапкой утирается. Мысля, дел с балдою сладит. Глядь, а балда братца гладит, приговаривая: братец мой любимый, устал бедняжка, отдохни, родимый. Бесенок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел, на братца поглядывает боком. Погоди, говорит, схожу за оброком. Пошел к деду, говорит: беда, обогнал меня меньшой балда. Старый бес стал тут думать думу, а балда наделал такого шума, что все море смутилось, и волнами так и расходилось. Вылез бесенок: полно, мужичок, вышли тебе весь оброк, только слушай. Видишь ты палку эту? Выбери себе любую мету. Кто далее палку бросит, тот пускай оброк и уносит. Что ж, боишься вывихнуть ручки? Чего же ты ждешь? Да, жду вон этой тучки. Зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу. А балда над морем опять шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок. Что ты хлопочешь? Будет тебе брок, коли захочешь. Нет, говорит балда, теперь моя череда, условия сам назначу. Задам тебе, рожонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь, там силая кобыла. Кобылу подыми-ка ты, донеси ее полверсты. Снесешь кобылу, оброк уж твой. Не снесешь кобылы, ан будет мой. Бедный бес под кобылу полез, поднатужился, понапружился. Приподнял кобылу, 2 шага шагнул, на 3-м упал, ножки протянул. А балда ему: глупый ты бес, куда ж ты за нами полез? И руками ты снести не смог, а я, смотри, снесу промеж ног. Сел балда на кобылу верхом, да версту проскакал, так что пыль столбом. Испугался бесенок и к деду пошел рассказывать про такую победу. Черти стали в кружок, делать нечего. Черти собрали оброк, да и на болту взвалили мешок. И идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает, за попадью прячется, со страху корчится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб, с первого щелчка прыгнул поп до потолка. Со второго щелчка лишился поп языка, а с 3-го щелчка вышибло ум у старика. А балда приговаривал сукоризной: да не гонялся бы ты, поп, за дешевизной.